Ну что, друзья, всем доброе утро, мир всем. Вчера я вам и до этого показывал весну. Ну, она бывает очень и очень сбивчивой. И сегодня нам она подарила немножечко снежка, который не допадал зимой. Поэтому будем его сегодня наблюдать. Этот самый снежочек, он быстро растает, судя по прогнозам. Но красота же. Немножко жалко цвет цветов, но в целом это же очень даже красиво и интересно. Всем хорошего дня. Не замерзайте. Будьте бодры и с прощенным воскресеньем. Простите меня, если чем обидел вас. Мир всем.